И всем привет, дорогие друзья. Извините то, что вот это было в основном, то, что у меня не было в основном очень много типа времени. В основном я сейчас, ребята, записываю ролик. У меня сейчас вам скажу, сколько времени. 23:06. В принципе, нормально. Люблю. Так как сейчас я во Франции, время, сейчас может такие. Извините, что долго не было видосиков. Да, я вам сейчас покажу. Хорош, меня немного подлагало, но ладно. Что у него? У него ничего, блин, ничего. Как-то обидно немного стало. А я наверх пойду, это чистое место. Может, когда вы будете смотреть типа ролик, будет слышно очень хорошо, а меня нет. Я ему даю типа как шанс отхилиться. Уже привык, типа, как играть в 2 пальца. Для меня это топ. Кто хочет бесплатные настройки, ребята, я могу снять, типа, ролик по настройкам. И кто хочет, тот сможет забрать бесплатные настройки. Только, конечно, я вам дам на iPhone. Я позже и на Android. Да, я перекину видос. И такие вот дела, ребят. Вот. Так что он выберет. Он выбрал веб-студию. Отлично. Я знаю, потому что те, которые проигрывают, они начинают зажимать. Это плохо. Да человеку больно. Да, видите, это пример. Всегда начинаю зажимать. Ну вот же, видите? Главное сделать. Играть с айфоном. Это 7-й айфон, ребята. И в основном, что я могу сказать о телефоне. Я восстановил свой, типа, вот этот аккаунт, который я не могу восстановить, типа,
тот старый аккаунт, который на YouTube забаненный, и тут в основном чуть побольше даже персонажей. Everything. Но That's я тут еще не все. my bullet is worth half. Я не знаю, около до 20 Let's create или some more больше trouble персонажей. together. Let's create some more trouble together. I know. Hello. Iris. Don't believe she. Iris. I stand up to the bullies. Guarding you. Сейчас Ивана, там я очень люблю. Lost memories? Это I'll find такие them. Who wants to go for a персонажи. run? Я иногда... Вау. Можно получить халяву. Всего на полстранички хватает. В основном, ребята, что я могу сказать? Спасибо большое. У нас уже целый один подписчик. Ну, а я в основном вам скажу спокойной ночи. Спасибо за просмотр. Давайте, если мы наберем еще хотя бы одного подписчика, то есть если у нас будет подписчик, я солью настройки на iPhone. Это подойдет ну, то есть абсолютно на любой iPhone, включая от 6 по 13. Они подойдут. Но если вы играете типа там в вашу раскладку, типа, то ставить ее можно и не надо, но именно в плане, если вы вот зашли в настройки, и у вас типа там надо вот это вот все сделать. Так что вот такие вот дела. Всем спасибо, ребята. Всем пока-пока, ребята.